Поздравление молодоженов нашим мэром, где военно-исторический клуб будет принимать самое яркое участие. Это будет, наверное, очень оригинально. Наверное, такого вот давно не было или вообще не было. Будем надеяться, что это прекрасная традиция станет. Это будет 13.30 10 числа на Замковой горе. И потом два дня турниров, 10-11 в парке. Мы будем недалеко от арки. Кузнецы. кузнецы проводят совместно вот, с Олегом Земнуховым акцию такой проект Полеський веселья. Значит, Кузнецы подключаются к акции «Полесские свадьбы и будут проводить оковку молодых, желающих поэтому приходить. Это тоже достаточно интересная церемония.